Добрый день прежде всего. Решите поблагодарить за то, что вы откликнулись и приняли участие. Такого еще ажиотажа, как сегодня есть, по отношению к нашей городской партийной организации, вообще к событиям, которые были, ну, за всю практику не было. Поэтому возникла такая идея сегодня провести эту пресс-конференцию. Потому что очень много инсенуаций, неправды сегодня и на интернет-пространстве, и в эфире, и на страницах газет. Наше глубокое убеждение прежде всего. Мы осуждаем ту ситуацию, которая была с избиением журналистов. Считаем, что это, ну, это вопиющий факт, и действительно правоохранительные органы должны досконально разобраться в этом вопросе. Считаем, что это в полном объеме есть провокация по отношению и к нашей партии, и к молодым регионам, и к некоторым членам нашей организации, и по отношению к нашему городу в конце концов. Белой Церковь. Просто из Белой Церкви сегодня делают какой-то бандитский Петербург, понимаете? Хотя это не есть на самом деле такая ситуация. Что касается провокации, я вам просто объясню. Вот Василий Васильевич Бойко, да, который сегодня фигурирует на всех страницах интернета, который уже с легкой руки коллег-журналистов, каких только не получил эпитетов. И гопник он у нас, и Организатор, основной организатор избиения журналистов. Вот. Хотя на самом деле Василий Васильевич Бойко вообще в Киеве не присутствовал на этом мероприятии, на этой акции. Его вообще не было в Киеве. Он более подробно сам расскажет, где он был. А почему провокация? Я вам скажу. Просто действительно, наша партийная организация, 80 членов нашей партийной организации, принимали участие в антифашистом митинге в городе Киеве. Вот. И когда мы готовили списки участников для того, чтобы заказать транспорт и подавали на областной штаб, действительно, это было в понедельник на прошлой неделе, в голове делегации планировался быть Василий Васильевич Бойко. Но так сложились обстоятельства, что он поехать не смог. И видно, где-то была утечка информации, и вот то, вся провокация, которая была в интернете, человек, похожий на Василий Бойко, был подобран соответственно. Вот в одном, в одном только просчитали, что он в Киеве не был вообще в этот день. Вот и у нас наше глубокое убеждение, что это все было спланировано. И если проследить все события, которые были, то э, ну, группа там спортсменов понятно для чего, для того, чтобы если просто побили бы молодые люди и спортсмены там на улице Артема, то как привязать к партии регионов? А так, когда молодые регионы руководили, значит регионы виноваты. Но еще раз повторюсь. Э, во-первых, с Белой церкви ездили только члены партии регионов, общественная организация ⁇ Молодые регионы ⁇ не принимала участия в антифашистском митинге. Во-вторых, Василий Васильевич Бойко в Киеве не был и тоже не принимал участия. Еще хотел бы сказать, вот постоянно говорят, что вот э, кто-то скрывается. Никто не скрывается, мы открыты для общения, открыты для прессы, нам нечего скрывать. Вот э, наша э, совесть чиста и перед журналистами и перед жителями Белой Церкви и Киева и мы также искренне хотим, чтобы в этой ситуации разобрались, потому что когда мы отправляемся на такие акции, там митинги мирные все, никто, поверьте, ни из наших членов партии, ни из нас, ни у журналистов не хочет быть избитым, побитым и так далее. Честно говоря, ну возмущает та ситуация с каким с подходом к распространению информации. Я не в претензии, для этого пресса и существует, да чтобы информировать общество. Ну, надо объективно информировать. Сначала разобраться в ситуации, а потом уже ярлыки пришивать человеку, обвинять его в чем-то и так далее. И как факт, вы уже знаете, кто смотрел, уже Мустафа Наем, один из первых, который распространял эту информацию, уже в интернете он извиняется перед Василием Васильевичем Бойко, вот, что он как бы поспешил это все сделать. Но я считаю, что клемить человека за то, что он якобы на кого-то похож, ну, это не метод. И кого сегодня мы стремимся привести к власти? Те, которые организовывают такие провокации и избиения, не только журналистов вообще. Ну, над этим треба задуматися просто. Анатолий Васильевич доволі розгорнуто зробив вступне слово. Я хочу сказати лише одну інформацію, що ми також являємося ще депутатами Білосерківської міської ради, і для того, щоб цю ситуацію не розповідали, що ми будемо десь там замовчувати або десь когось там переховувати, Значит, ми готуємо відкрите звернення до прокурора міста, до Служби безпеки України, до начальника міліції, щоб вони також включилися в цю справу, щоб вони вияснили, де перебував. Сам Василь Васильович, да, щоб він висловився і дав покази, і щоб вони також розібралися, хто в цій ситуації дійсно є звинуваченим, а хто є просто людиною, яку на неї зводять наклад. Хочу спростувати інформацію по подіям, які пройшли в суботу. В цей день я до першої половини дня знаходився в місті ставище, зустрічався з заступником голови. Райдерш адміністрації Козак Віталієм в другій половині дня я я займався на своїй веслувальній базі. Я займаюся греблею. У мене є свідки це мій тренер, це, скажімо, козак Віталій, які можуть підтвердити, де я знаходився, і багато людей мене бачили. Також я хочу сказати, що. Мені прийшла повістка Шевченського РУВД, Сьогодні мені потрібно приїхати в Шевченківського РУВД на допит до слідчого. Я не переховуюся. Я завжди відповідаю на телефонні дзвінки. І кому цікаво зі мною поспілкуватися, то мене можуть можуть знайти і можуть побачити. Також хочу доповнити, що. Чим від чим відрізняється місто Біла Церква від інших міст в нашому місті? Молоді люди мають різні погляди і політичні, і на життя різні погляди. А що а коли стосується честі міста, ми всі стаємо в одне ціле, і ми єдині. Це показало те, що народний депутат. Палищанін Володимир вступився за мене, він знає, що це був не я, і він прямо заявив, що це наклеп. Дякую йому за те, що він є жителем міста, я є жителем міста і що ми один одного підтримуємо, коли це є неправдива або наклепна інформація. Молоді люди теж повинні задумуватися, за що їм платять Да? Ну, к примеру, у нас вот все говорят проплаченные и все. но ну, по крайней мере, наши люди ездили на акцию, да, никто им ничего не проплачивал. Там искренне откровенно говорю. Да, мы официально заказали автобус, официально 80 человек поехало. Вот. И, и, и понятно, да. Одно дело там командировщики, другое дело, когда тебя проплачивают. И действительно, этих людей используют. И как факт в интернете вы видели, да, они засвечивались не только на победе митингов, оказывается, и в других. Захода. Мне другое, я согласен, что нужно прежде всего не исполнителей наказывать жестко, а наказывать тех, кто это дело организовывает и проплачивает. Это первое. Второе. Ну, смотрите, опять Белая церковь, Белая церковь. Но ну, если глубоко вкопнуть, там я вот сколько смотрел, и с соседями говорили: все. Но человек уже три года не проживает в Белой церкви. Да? Но ну, в Белой церкви 10, 210 тысяч населения, да. Люди всякие бывают. но наверное, что его где-то в Киеве там нанимали или где. Тут, в Белой Церкви, однозначно скажу, что это не партия, ну, по крайней мере, не наша организация, мы никому ничего не проплачивали и не имеем. Мало того, ну, если так уж, не хочу тоже это, но у меня есть информация про другую политическую силу, которая набирала этих людей. Я не буду сейчас озвучивать, пусть правоохранительные органы разберутся. Мы на этом не собираемся пиарить, мы просто хотим, чтобы была объективная и честная информация. Однозначно согласен, что нужно заказчиков искать, тем более, если человек честно рассказывает об этом, дает факты, тут уже на первую роль выходят правоохранительные органы. И мы должны тоже им давать оценку соответствующую. Скажите, а сегодня человек из Углич циклопсил. Вы действовали из Белой Церкви? Он не является членом молодых регионов. Я еще являюсь главой молодежной громадской рады. У нас в громадской раде 40 молодежных громадских организаций. И... Це це, це скажімо, ця громадська організація, там чи цей клуб бійцівський. Він він в нас не состоїть в громадській раді. Я його не знаю. Ті люди були, які участвували в цьому інциденті, то ми їх не знаємо. Хочу призвати нашу молодіж, бути відвісним і якщо вас чим-то задіствує, включати мозги і розуміти, чим вас задіюють прежде всего. Бо що за вас ніхто потім не подумає, крім вас самих. Это я обращаюсь к молодым людям. Я еще раз говорю, и здесь призываю журналистов. Самое главное, чтобы вообще, в принципе, кто-то за это ответил, это первое. Потому что у нас, как правило, такие инциденты, неважно с какой стороны политической, замалчивают и до конца не доводят. Да? И безнаказанность потом будет только приводить к еще большему усугублению ситуации. Надо наказывать не стрелочников, а наказывать заказчиков. Это прежде всего. Но в этом надо разбираться, а не сразу клеймо делать на людей, на организации и так далее. И вообще ответственно относиться, в том числе и журналистам. Ну, ну нельзя так вот, сразу заклемили, э -э, на всю страну опозорили, сделали э -э, негодяем, вот. а потом оказалось, его там не было. Я против таких подходов, в том числе и со стороны. Э -э коллег журналистов, хотя в целом такой подход избиение журналистов это нонсенс. Но это... И за это сажать правильно просто парня, которому заплатили 250 гривен за участие там, ну, он тоже, конечно, должен понимать, он -то... да, да, ну, погорячился, ошибся, это слабо, скажем, надо мозги включать. Он не только там, видно, погорячился, ошибся, как мы видим дальше. Вот, я считаю, что для всех нормальных людей это должно быть уроком и понимать, в чем вас задействует. Вот, потому что это ну, не шуточные такие игры. А Во-вторых, еще раз говорю, надо искать заказчиков, а не стрелочников. Я поеду в Киев, в Шеченковское РВД, к следователю дам показания э, ну, вот этого инцидента, и мы будем содействовать милиции, правоохранительным органам, э, будем э, писать заявление, открытое заявление и к прокурору города, и к начальнику милиции.